прошлом видео я рассказывала о гуаше в целом, о составе, о ее возможностях. Привет, меня зовут Юля Сайфан, я художница. Сегодня мне бы хотелось сфокусироваться на типах гуаши. Как помните, я разделила гуашь на художественную, оформительскую и для хобби. Давайте посмотрим, в чем же разница. Невозможно говорить на эту тему без того, чтобы не коснуться сути, светостойкости. Это способность пигментов или красителей сохранять насыщенность при воздействии света. Начну с художественной гуаши. У этого вида гуаши обязательно есть индекс светостойкости. Почему это обязательно? Целью работы, написанной художественными красками, является стать украшением интерьера или участвовать в выставках. Для того, чтобы работа, украшающая ваши стены, со временем не выцвела, следует писать красками с высокой светостойкостью. Маркировка на тюбике или баночке гуаши включает в себя наименование цвета, номер оттенка, светостойкость, укрывистость, пигментный состав, также ценовая группа, к которой относится пигмент. Теперь о оформительской гуаши. Она также имеет информацию о пигментах и светостойкости, отличается от художественной целью своего применения. Это гуашь для того, чтобы ей создавать графику, а затем хранить ее далеко от солнечного света. Обычно такие работы сканируют, прячут оригинал в папку за шкаф. Когда выполняют оформительские работы вручную, гладко в один слой. Должна быть без выраженной фактуры, чтобы можно было ее растягивать мягкой кистью. Как правило, дизайнерская гуашь имеет более широкий выбор цветов, нежели художественная, поскольку она содержит много готовых смесей, которые содержат 2 или более пигмента. Это может быть большим преимуществом для иллюстраторов, которым требуется использовать один и тот же цвет повторно. Еще в таких линейках есть флуоресцентные, популярные сейчас цвета. Они имеют низкую светостойкость, соответственно, не подходят для того, чтобы выставлять на свет такую работу. Если вы хотите покупать светостойкую краску, можете брать из обоих, и художественную, и оформительскую, ориентируясь по звездочкам. Одна звездочка гарантирована 5 лет светостойкости. 2 звездочки 25 лет, 3 звездочки 100 лет. Для баловства можно проверить светостойкость заведомо несветостойких пигментов и красителей, которые могут исчезнуть в течение нескольких месяцев на глазах. Полная открытая информация о пигментах и имитациях художественных красках связана еще с тем, что от этого может зависеть здоровье профессионального художника. Эта тема мной не изучена, поэтому я с разрешения моей коллеги Ольги Прусаковой зачитаю ее слова. При выборе краски хорошо бы обратить внимание на то, какие пигменты в ней использовались. К сожалению, не все производители заботятся о том, чтобы сделать краску более безопасной. Например, часто в составе используются кобальты, кадмии, хромы, которые могут оказать негативное воздействие на здоровье. И гуашь для хобби или студенческая, как вам нравится? Для того, чтобы отсканировать и спрятать оригинал, есть великое множество гуаши. Часто в таких красках нет информации о пигментах, они яркие, ими хочется писать. В таких студийных красках больше наполнителей, скорее всего, вместо гламералика декстрин, потому что последний дешевле в разы. В общем-то, это удешевление за счет качества.
Если вы учитесь, то у вас просто нет выбора. Вы покупаете то, что вам по карману. Я называю такие краски мыльными, потому что при размытии они напоминают уже не краску, а размокшее мыло. Они имеют вязкую консистенцию, такую тяжелую, потому что в них добавки для увеличения массы. Я пользую эту краску в своих скетчбуках в консистенции прямо из тюбика. Это уже похоже на другой материал, если он гладко не ложится, если он менее податлив. За их цену можно эти краски не жалеть. Хотелось бы еще продолжать разговор об этом прекрасном материале, о гуаше. Но на сегодня все. Спасибо за ваше внимание. Не забудьте отблагодарить меня лайком и комментарием. До встречи на моем канале.